Сегодня первый день презентации реформы в Луцке, но это первый шаг. Потом будут следующие шаги. Будет, как сказал премьер-министр, новый спецназ, корпус оперативно-рабтовой идеи. Будут новые райотделы, будет новый криминальный блок, будут новые участковые. И в целом вы увидите новое качество. Поэтому главное, почему мы здесь и персонально уделяем внимание этому проекту, и здесь премьер-министр, потому что мы хотим, чтобы старая милиция, про которую говорили, что она крышует и угнетает, сменилась на новый подход. Новая украинская полиция. Служить и защищать. Это не пафосные вещи, это очень важно. Поэтому приглашаем всю молодежь, всех, кто готов честно служить. И второе. Обращаюсь ко всем и прошу всех жителей области. Никакая реформа не пройдет без вашей поддержки, вашего доверия. Доверьтесь этим людям молодым, которые придут, которым будут первые дни сложно, но которые однозначно будут работать на вас. Потому что это будет ваша новая полиция. украинскому mm народу. -hmm.